А я тебе мастера привел сетку чинить. Вот, а ты ругаешься. Ты лучше на себя погляди. Слышь, Петровна, ты черт в юбке. Ну, раз ты меня так смущаешься, я пойду. Не буду вас смущать. Здравствуйте. И правда, здрасте. А у нас тут утки летают. Ну, те, конечно, которые дикие. Гнездятся где-то здесь. А наши дуры, как увидят их, да все скопом, да сразу. Чего они летают, сманывают? А может, наоборот? Эти ваши белые сманивают черных и серых. А что, я сам был вольная птица. А сейчас... Видел вас в саду, абрикосы цвели. Что? Говорю, абрикосы цвели у вас в саду, я видел. Я тоже хочу посадить. А я вам утиного навоза соберу, корни укрепить. 5 лет подождете и урожай. Что ж, подождем, нам не к спеху. И пчел хочу развести. Раз я уже домашний. Инкубаторский, можно сказать. Да. Так, давайте. Так, какие у вас тут неполадки? Что? Сетка нужна. Сетка, хорошо.